Всем привет! Ну, сегодня мы поговорим о такой вещи, как нестабильность соединения с интернетом через мобильного оператора, то есть по факте зависания USB модемов и что можно с этим делать. Ну, чаще всего мы просто подходим и передергиваем свисток, то есть вытаскиваем его, вставляем его обратно в гнездо. Сейчас я попробую этот процесс автоматизировать средствами самого микротика. Сразу повторюсь, как всегда я повторяю, что все настройки, которые у меня на этом роутере сделаны, они идут у меня с самого начала, с первого видео этого плейлиста. Поэтому от ваших настроек могут отличаться названия интерфейсов и так далее, и так далее. Значит, вот у меня есть интерфейсы, сейчас я открываю. И у меня тут есть два модема подключенные. Это 3G модем, обычный USB-шный модем, и 4G модем, который подключается по протоколу LTE, по интерфейсу. Вот. Ну и соответственно они у меня сейчас выключены. Также здесь еще в предыдущих видео, по-моему в шестом, я уже не помню, я настраивал так, что у нас здесь идет резервирование интернет-канала. То есть в данной ситуации у нас этот самый WAN интерфейс является главным. Вот. И когда мы подключаем провод, вот как видно сейчас в данной ситуации, вот, у нас модемы отключены. Происходит это через такую программу Tools, как NetWatch. Вот она у нас. Вот именно эта программа у нас и откидывает, определяет по какому принципу, что у нас работает, провод или модем. Определяет она, пингуя DNS адрес Яндекс.DNS 78.88.8.8. Вот, то есть его доступность. Значит, нам нужно сделать так, чтобы, я это просто повторяю, нам нужно было сделать так, чтобы этот адрес можно было пинговать только через WAN интерфейс. Через модемы, это через другие все интерфейсы у нас этот IP-адрес не пингуется. Для этого был создан интерфейс-лист Яндекс.DNS, и в которого были занесены наши модемы. Вот. Также было создано правило фаервола IP Firewall, вот оно. Вот. Смысл его в чем? Значит, на входящий интерфейс, входящий это самое, и это сигналы у нас идет, прошу прощения, это, по-моему, не то. Это не то правило, извиняюсь. Вот это правило. Это исходящий интерфейс, output у нас идет, значит, на удаленный адрес 77.88.8.8 по протоколу ICMP, то есть по протоколу пинга. Вот. И, значит, исходящий интерфейс, интерфейсы, которые заходят в интерфейс лист Яндекс.DNS, то есть наши модемы. И само действие это было запрещено, то есть весь трафик в сторону этого IP адреса через этим интерфейсе у нас запрещен. Вот. Таким образом мы отслеживаем это, то есть у нас все время пингуется, пытается происходить пинг с помощью программы NetWatch, происходит через основной интерфейс, через WAN. Как только мы выдергиваем WAN интерфейс, что я сейчас и сделаю. Вот я провод вытаскиваю, ждем какое-то время. Вот, откроем программу и посмотрим, какое там у нас время стоит. У нас стоит, значит, если в течение, проверять течение каждую минуту, если в течение минуты не отвечает, значит интерфейс упал. Вот мы видим, он посчитал, что WAN интерфейс упал, он его отключил и включил у нас интерфейсы модемов. Вот WAN 3G включился сразу, потому что модем там просто не втыкнут, и он здесь все время виден. А интерфейс WAN 4G, он появляется после момента подключения самого модема. Это связано с его спецификой подключения. Сейчас подождем немножко. Интерфейс поднимется модема. Вот он, интерфейс модема поднялся 4G. Вот, что нам нужно сделать для того, чтобы у нас происходила перезагрузка 4G, 3G модема, вернее, этих интерфейсов, если у нас интернет пропал по каким-то причинам, разорвалась связь. Нам их просто нужно передергать. В принципе, это можно сделать через System
Route Abort. И там есть кнопочка USB Reset Power. Там задаете время, на сколько секунд передернуть, нажимаете, и она перезагружается. Но сейчас мы попробуем сделать то же самое, только с помощью терминала. Вот, открываем терминал, набираем System, используем клавишу Tab для подставления фраз. Нажимаем еще раз, смотрим, какие команды можно ввести после слова System. И смотрим, так, слово, сейчас поищем. Backup Club Default History. Нам нужно, вот она, Route Board. Набираем Route Board. Это последовательность наших действий, которую мы делаем, значит, с помощью кнопки. И тут опять нажимаем Tab и смотрим, какие здесь можно команды сделать. Здесь можно сделать команды. Команда USB нас интересует. В частности, пишем USB. Нажимаем опять Tab. Вот он вот пишет нам опять Power Reset. Пишем Power Reset. Спрашиваем его. Он нас спрашивает. Бус это время как раз мы вводим. По-моему, бус. Если я не ошибаюсь. Равняется. Пишем 15 секунд. И смотрим на One модем. Вот сюда. И нажимаем Enter. Видим, модем выключился. И у нас происходит момент перезагрузки модема. Ждем 15 секунд. Вот, модем перезагрузился. Все. Сейчас он подключается и так далее. То есть нам нужно запомнить вот эту цепочку команд. Нам ее нужно оставить. Не удалять. Сейчас что-то я много выделил. Создаем новое задание NetWash. Вот. Здесь мы прописываем хост, который мы будем пинговать. В данной ситуации мы будем пинговать тоже гугловский DNS сервер. Ну, тот, который реже используется. Оставляем время также 1 минута, опрос с интервалом в 1 минуту. И если не отвечает, в течение 1 минуты не отвечает. Вот сюда мы добавляем наше задание. Это та самая строка, которую мы с вами вот здесь вот скопировали. Вот эта вот строка. Вот. Вернее, мы вставляем не в закладку Up, в закладку Down. Нам это надо тогда срабатывало, чтобы этот скрипт срабатывал тогда, когда у нас становится недоступен для пинга вот этот вот хост. Вот. Копируем нашу вот эту команду. То, что мы уже набирали предварительно. Копируем ее. Вставляем слэш. И вставляем нашу команду. Ну вот что значит незнание английского языка. Значит, там была команда bus и команда вторая была duration. Duration, не знаю как прочитать. Вообще проверил через переводчик. Как раз таки duration это и есть продолжительность. Вот, поэтому здесь пишем все-таки вот эту команду мы вписываем. Duration. Вот. И здесь нажимаем ОК. Ну еще вставляем комментарий, чтобы, как говорится, потом не путаться, что это такое. Я всегда говорил, что комментарий нужно вставлять, потому что бывает потом самому трудно разобраться со всей этой кухней, что здесь не так. Нажимаем ОК. И вот у нас появился наш интерфейс. И теперь мы смотрим на него, что будет происходить. По идее он должен сейчас упасть, потому что у нас USB модем не подключен. Отставить. Он не упадет, потому что мы не создали правило фаервола, которое запрещает нам пинговать вот этот хост через все другие
значит, эти самые а, интерфейсы внешние. Открываем наш firewall. И сейчас мы тут создадим правила. Вот первое, что мы открываем интерфейс и создаем, значит, интерфейс Google DNS, вернее, интерфейс лист. Это нам надо, чтобы заворачивать. Здесь мы пишем Google DNS. Мы создаем интерфейс лист. Вот. Закрываемся. И теперь мы здесь создаем, значит, в него заносим наш модем Google DNS. И в него мы заносим тоже наш модем. Заносим ваш 1.3G. Заносим. Нажимаем ОК. Вот он у нас создался. Вот, теперь мы закрываем интерфейс, открываем наши правила фаервола, и по типу вот этого правила мы создаем правила для пинга этого нашего Google DNS. Ну, во-первых, мы вносим комментарий. Коммент. Вернее, мы это сейчас закроем. Мы создадим новое правило. Создадим новое правило. Открываем комментарий, чтобы не переписать старое. Вставляем. Вот далее мы делаем исходящий интерфейс, нам нужен output. Вот дистанционный, значит, удаленный адрес будет у нас 8884. Вот дальше протокол ICMP выбираем. Выбираем протокол ICMP. Вот далее выбираем лист, исходящий лист интерфейсов. Выбираем Google DNS и пишем здесь. Если мы себя оставим сейчас, то здесь будет подразумеваться, что для всех интерфейсов, которые входят в этот лист. А нам надо сделать наоборот. Поставить восклицательный знак, и в данной ситуации будет правило звучать. Допустить, значит, пинг на данный адрес через исходящий интерфейс для всех, вернее, выполнить действие для пинга данного адреса через исходящий интерфейс, через интерфейсы внешние, которые не внесены вот в этот список. У нас здесь внесен 3G, а все остальные, то есть туда нельзя. А здесь, соответственно, ставим запрещающее правило, ставим дроп. Нажимаем ОК. Вот, и поднимаем это правило, поднимаем вверх. Поднимаем его вверх, вот сюда. Вот 1.30, 1.31. Закрываем, и теперь смотрим. Как видим, правило перешло в состояние down, то есть у нас применилось вот это значение. Модем сейчас перезагрузился на 15 секунд, отключился, и через 15 секунд включится. Кстати, я сказал уже, по-моему, да? Как выглядит? Вот так должно выглядеть правило, написанное здесь. Slash system root abort USB power reset duration равняется 15 секунд. Окей. Вот. Но так как у меня в модем сейчас сим-карта не вставлена, и поэтому он и показывает, что он не рабочий, мы его дергать не будем, поэтому мы это правило отключим, чтобы он постоянно не перезагружался, не дергался модем. Вот. И как видим, как можно проверить работу правила, работает ли это правило или нет. Сейчас открываем терминал и пингуем наш хост. Пинг 8844. Так как у нас включен сейчас WAN интерфейс, мы нажимаем пинг, и как видим, у нас пакеты отброшены. То есть не проходит. Запускаем интерфейс, отставить. Открываем System, вернее IP, открываем Firewall. И вот это наше правило, вот это нижнее, мы его можем просто либо отключить, либо убрать вот этот восклицательный знак. То есть тогда мы здесь укажем, что запрещено всем тем, кто занесен в Google DNS лист. А это у нас модемы. Но мы сделаем проще, мы его деактивируем. Это правило сделаем неактивным.
Вот, откроем и посмотрим. И как видите, пинги тут же пошли. Открываем опять IP, открываем Firewall. И это правило делаем опять активным. Ибо нам это так надо. Ну вот, я настроил WAN 4G модем, вставил, он появился интерфейс. Сейчас активный у нас идет, работает, значит, наш WAN провод. Я втыкнул в WAN. У нас поэтому модем отключен по 3G видно. Вот. Сейчас я провод выдерну. Провод выдерну. Система обсчитает, что у нас WAN отключился. Вот включился WAN 3 Mogen включился. Вот даже это самое. Пришло сообщение от бота пришло, что дача поднялась. Сейчас все будет работать. Открываем наш, значит, NetWatch. Открываем и смотрим. Как видим, у нас WAN интерфейс упал. Состояние down стоит. Этот самый, так как у нас состояние up вот этого правила, у нас пингуется вот этот вот хост. Сейчас мы даже это проверим. Открываем new терминал. Набираем команду ping. Восемь, восемь, 4. Отставить. 8.8.4.4. Вот мы видим, что у нас... Чего? Мы видим, что интерфейс у нас упал. И, кстати, видно, вот передернулся модем 4G. Так как нестабильная связь, вот и произошел этот перезагруз. Сейчас подождем. Сейчас пока модем подключится. И вот пошли пинги. Как раз вот получился такой момент, что модем потерял связь с провайдером. Ну и напоследок мы сделаем такую вещь. Значит, в закладке App данного задания. Значит, когда у нас модем поднимется, мы вставим вот такую строку. Tools, Fetch, URL равняется. Это строка API токен Telegram. Здесь мы вписываем длинный наш токен бота. Там идет несколько цифр, двоеточие, так много-много букв. Потом идет чат ID вашей группы, в которую вы хотите, чтобы этот Telegram бот передавал данные. Это сообщение вы можете либо в личный чат, либо в общегрупповой чат, смотря как вы создали. Ну и соответственно ends текст равняется доллар, квадратная скобка, слэш, system clock get time вставляется, квадратная скобка вставляется время системное. И надпись модем перезагружен. Вот. Это мы копируем. Эту часть мы копируем. Вот так. И вставляем вот сюда. В закладку App. Изменив, конечно, введя, конечно, соответствует вместо знака вопроса, ставьте соответствующие эти самые знаки. Вот. Далее мы это сохраняем, нажимаем ОК. Вот. Ну и теперь мы это сейчас все проверим. Ну, для этого мы сделаем, переглянем интерфейс. Откроем, посмотрим. Модем у нас поднят. Сейчас проверим пинг нашего, значит, этого, извиняюсь, не то. Сейчас. Пинг нашего гугловского DNS открываем. Пинг 8844. Вот, как видим, он пингуется, то есть у нас все нормально. Но мы сейчас помешаем немножко. Для этого мы открываем IP, открываем Firewall, открываем это правило. И вот здесь вот мы просто убираем птичку. Таким образом мы пишем запрет на всех, кто находится в данном списке. Нажимаем ОК, закрываем Firewall и смотрим. Вот пинг перестал идти. Как видим, мы не пингуется. Теперь смотрим на наше правило, пока оно у нас в состоянии поднято. В течение минуты сейчас будет пытаться опросить, значит, наш DNS сервер гугловский. Как только он перестанет ему отвечать, как только он поймет, что он не отвечает, это перейдет в состояние down. Интерфейс WAN 4G должен перезагрузиться.
Вот, как видим, перешло в состояние down, и интерфейс WAN 4G перезагрузился у нас. Ждем подключения нашего интерфейса. Через 15 секунд. Можно вот так вот сделать, чтобы было видно. Вот мы видим, включился 4G модем. Опять он подключилось питание, но он еще не подключился к провайдеру. Ждем пока. Пинг пока не пошел. Как только произойдет соединение с провайдером, должен пойти пинг. Прошу прощения, оно же не будет соединения, потому что я правилам запретил. Открываем правила фаервола. Открываем наше правило. И ставим здесь восклицательный знак. То есть мы как бы оговариваем, кроме тех, кто занесен в этот лист, интерфейс лист. Это у нас модем. Закрываем правила и смотрим. Вот пошел пинг, сразу же пошел, модем подключился. Вот, сейчас у нас правило перейдет в положение up. И как мы помним, на закладке up мы написали некую команду, которую должен выполнить Telegram-бот. То есть должно прийти сообщение к нам, в нашу группу общую мою, где Telegram-боты, о том, что у нас... Как слышали, это сообщение пришло. Здесь up. Ну, как-то так.